обратной дороги, сука, просто не будет. Мне больно разговаривать. Он мне, сука, просто, видимо, когда душил, он мне кадык повредил. Ты на их землю едешь, Паш, ошибись без поддержки. Я сейчас быстро туда и обратно, нормально все будет. Что-то я холощенка светошумовой, далеко тоже не убежишь. Поехал суету наводить, искать, чертеть. Не, подожди, он с утра должен был ехать там по семейным делам, потому что свадьба недавно была. Что ты нахуй мне сигналишь? Я же тебе говорил, что ты допрыгаешь рано или поздно. Я готов любые деньги отдать. Так, все спокойно, успокойся, блин, сука, с обратно пасть порву нахуй. Что вокруг дома происходит? Все это место. Ну тихо, ну не реви. Все нормально будет. Все нормально будет, не переживай. Стой здесь, на. Сука, нахуй! Тварь, нахуй! Опа! Ну что, друзья, сегодня среда, это значит то, что ролик на канале, естественно, потому что раньше мы выпускали вообще один ролик, это то бишь в субботу. Сейчас мы идем среда и суббота. Кто узнает, может быть и будет третий видос в неделю, но это уж, ребята, все зависит от вас. Момент очень интересный. Значит, мы которую неделю уже каждую субботу проводим прямые трансляции вместе с моим другом Арменчиком, который является также в нашей команде. Кто подписан на его канал Чиканде, знает, что каждую субботу, вот уже на протяжении нескольких недель я делаю топовые розыгрыши нескольких вещей. Как обычно, одна из тех вещей это мой топовый скин, который стоит, сейчас вот один скин продается за 400 с чем-то миллионов виртуальных денег. То есть вы представьте, зайдя просто на Радмир, скачая его по ссылке в описании к себе на компьютер, либо Hustle на телефон, прокачавшись до хотя бы второго левела, потому что нужно, чтобы участвовать, там нужно 1 рубль мне передавать 2 раза подряд. И кто меня догнал, тот и выиграл. Естественно, я со всеми взаимодействую, всем передаю приветы и так далее. Но не суть. Это я имел в виду то, что каждый может меня увидеть и 100% увидит, если зайдет на 12 сервер. Например, на сегодняшних выходных. Но, ребята, не забывайте, когда будете заходить, вводите мой ник при регистрации Паша ПЛ и промокод ПЛ. Дадут вам в совокупе хорошие денежные бонусы. Ну и, конечно же, ребятушки, вот пацаны мои уже собрались. Сейчас будем проводить мега крутое совещание. Посмотрите, кстати, на номер кабана. Это как из бригады. Ну и мы обитаем все вместе с нашей большой компанией, с такими же подписчиками, как и вы. Знакомимся, делимся, играем с друг другом, общаемся, ну и, конечно же, круто проводим время. И что самое главное, все они знают эксклюзивы наперед, даже первее, чем те люди, которые подписаны на мой телеграм-канал. Ребятушки, все эксклюзивы по поводу Радмира также вы можете узнать в телеграм-канале основателя Жени Ковалевского. И помните, друзья, кто зайдет в игру, тот по-любому 100% меня увидит и пообщается со мной. Нужно лишь просто рвение и терпение. Главное желание. Погнали смотреть новый ролик. Стой нахуй! Стой тут, блядь! Стой здесь, нахуй! Тварь ебаная! Сука ебаная, нахуй! Тварь ебаная, нахуй! Что творите? Там баба, тёлка за рулем оказалась, сука. Не знаю, что делать. Я не знаю, что делать, выйди. Все хорошо с тобой, все хорошо, нормально? Все нормально. А где моя Амелька? Где Мерседес? Сука! Сука!
Вечно белый, вечно молодой. Саня, оставайся здесь. На тебе ствол, он заряжен, все, оставайся здесь. Поехали со мной, поехали. Сейчас, секунду. Протяни мне ладонь, ты увидишь лишь боль, мама. Лишь боль, ой, мама. Садись, сядь, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, ты как там оказалась? Как это получилось? Ой, мама, я бухаю сигарету. Прости, пожалуйста. Саня! Ой, мама, я бухаю сигарету. Вызывай Эвик, нахуй. Вызывай Эвик, блядь, прямо сейчас, нахуй. Этому позвони, блядь, на желтом Эвике, которого Олег берет. Забираем эту хуйню, нахуй. Пацанам тоже позвони, кто в Калининграде, пускай все сюда, сука, приезжают. Сейчас инфа может дойти, нахуй. Тачки ничего нету. Тачка пустая, нахуй. Тачка пустая, блядь, она может позвонить, тихо. Никому не звонишь? Извини, пожалуйста, сейчас. Все, она никому не звонит. Все, давай. Забирайте машину на эвакуаторе, забирайте. Как так получилось-то? Я не могу понять. Как так, сука, получилось, блядь? Как так, сука, получилось? Как, блядь? Как? Все, Слав, спокойно. Как ты там оказалась, блядь? Почему ты одна в машине? Почему, блядь? Почему, сука, там на? Что делать-то, я не знаю, на. Что делать-то, сука? Да, конечно, я тебя в больницу вообще хотел отвезти, честно. Все нормально, ты пока никому не звони, все хорошо. Я за все заплачу. Не переживай, все нормально. Братан, все нормально, все хорошо. Скажи, пожалуйста, где вот эта Эмелька, где она? Прямо поехал. Была ли черная БМВ? Черная БМВ была? Не видел? Сука. Бля. Ну, не звонишь? Ты можешь, пожалуйста, объяснить, что могло быть? Сейчас моего друга просто шатали. И он сказал, что была Эмелька. Я хотел увидеть Мерседес, внедорожник синего цвета. А ну там стояла ты. Я думал, то, что это те самые люди, которые вчера со мной сделали. Вот, смотри, ты видишь, что они со мной сделали? Каждый день это вижу, понимаешь? Да. Каждый день. Я просто устала от этого. Я не А понимаю, как так получилось, что ты одна в машине? Как-то так получилось, что ты одна в машине? Потому что он меня попросил посмотреть. Я все это Зачем видела, посмотреть? забыла. Зачем? И я видела, как вашего друга избивают. Потом он просто с машины и отправил меня обратно, чтобы я посмотрела, что там. Так, то есть ты видела, как моего Да. друга избьют? А, все. Это просто А как так день. получилось? Я уже очень много раз этого видела. Значит, ты с ними заодно получается. Нет. Если ты видела и была БМВ, значит, было две машины, правильно? Или нет? Да. Как так получилось? Ты можешь рассказать деталь, пожалуйста? Если что-то, я все сделал, что от меня требуется, клянусь. Я сейчас сам, я могу сделать все, что угодно, чтобы ты понимала, правда. Ты помоги мне, пожалуйста, потому что сейчас я пиздец, я натворил делов, я не хотел. Блять, я хотел им въебать, но не тебе. Я хотел им, сука, блять. Я думал, что это этот раз за рулем, блядь. Влад этот нах. Так, я тебя отвезу. Больничку. Больничку, все нормально. Так. Просто хочу, чтобы мне помогли. Я уже устала от этого. Тихо, тоже успокойся, все нормально, не переживай. Я тоже немного на эмоциях, ты меня извини. Но просто я чересчур эмоциональный человек. Я сейчас сам выдохну. Давай с тобой вместе выдохнем. Просто на раз-два выдохнем. Так, у меня сейчас капот отлетит. Он болтается. Надо что-то делать. Давай я оставлю где-то машину, я ее брошу. Но мы вызовем такси с тобой. И я тебя докину, куда скажешь. Давай.
Можно мне, пожалуйста, до дома? Без проблем, без проблем. Так, а ты можешь прямо сейчас, пожалуйста, позвонить этому... Влад же его зовут, правильно? Да. Ну, это кто? Кто он тебе? Он мой парень. Но не по моей воле. Ага. Меня заставляют с ним быть. Я этого не хочу. Я уже устала просто от этого всего. Да ладно? Серьезно? Подожди, то бишь, сука, тварь ебаная, получается, он все это... Так, а ну-ка, это походу как раз автосервис какой-то, я сейчас сюда заеду. Он, получается, блядь, такой гнида на и по жизни, блядь, со своими... Так, а куда я приехал? Так. Я сейчас сюда поставлю. Все, надеюсь, будет аккуратно. Давай успокоимся с тобой. Никто, я думаю, не знает, где мы сейчас с тобой. Пожалуйста, никому не звони сейчас. Давай с тобой сядем в такси. Ты мне спокойно обо всем расскажешь. Мне еще пацанов просто надо прокурировать. Либо я тебе сейчас одну посажу в такси, а сам поеду к пацанам. Потому что сейчас, я думаю, по-любому рано или поздно он уже тебе начнет звонить. Что ты должна была сделать? Почему ты там стояла? Я должна была проверить, что там случилось. Подъехали вы туда. Так. Кто там был, что там. А сначала, получается, раз ты видела, ты сидела одна в машине, нет, когда его избивали? Вдвоем. И ты была за рулем? Да, я была за рулем. Мы остановились, он сел в машину, мы поехали дальше. Мы остановились, сел в другую машину и уехал. И тебе сказал, чтобы ты... Он мне позвонил и сказал, возвращайся обратно и посмотри, что там. Это он мне сказал по факту, а когда он мне позвонил и попросил, чтобы я проехала с открытыми окнами и все сняла на видео. Да ладно. О, черт, ебучий, блядь. А зачем он тебя одну туда отправлял? Он, наверное, думал, что очередной раз. Это просто не первый раз, когда он меня так сделал, когда он меня отправлял одну, что я девочка, и мне ничего не будет. Вот тварь, блядь, нихуя себе. Вот сука, падаль ебучая, нахуй. Вот, Гандон, все, я теперь понял, блядь. То бишь вы доехали до того перекрестка на двух машинах, он с твоей машиной пересел, он тебя держит, как получается, грубо говоря, как в заложниках, что ли. То есть он не по твоей воле удерживает тебя у себя, заставляя быть тебя твоей... А тебе сколько лет, если не секрет? Мне 20. 20 лет? Да. Блядь, ему лет 40, нахуй. Вот черт ебучий, блядь. Сука, нахуй. Так, давай я тебе вызову такси. Смотри, ты можешь мне мой номер телефона оставить? Я тебе помогу, в любом случае. И можем даже сделать так, что у тебя есть какой-нибудь адрес, куда бы он не догадался, куда ты уехала? Есть адрес? Да. Ты можешь сейчас по тому адресу, а вечером, если что, я подъеду, и мы вместе подумаем. Я могу тебе дать защиту, я могу тебе дать крыло. Веришь мне? Ну а как я могу быть в этом уверена? Я тебе сейчас прямо сейчас оставляю номер. Мне главное удостовериться, что ты поедешь туда, в то место, куда он, не знаю, подружки там, к любой и так далее. Главное, чтобы он не спалил, чтобы не выдал, хорошо? Давай мне свой номер, пожалуйста. Номер. Давай, записывай 89 50 Так, вызов. Сейчас тебе придет гудок, посмотри. И я вызываю такси. Пожалуйста, сиди и ему не звони. Хорошо? Обещай. За тобой приехали. Точно по этому адресу, какой ты мне сказала. На связи, пожалуйста. Иначе нам хана. Брат, довезешь ее аккуратненько, ладно? Все, спасибо тебе, давай. Главное, с девушкой все хорошо. Блять, какой же я ебанутый, блять, ебутяй, нахуй. Идиот, блять. Идиот, сука. Как я испугался, блять, как я напугался просто за девчонку. Бля, сейчас капот, сука, оторвет.
может, он попробует закрыть. Не, он не закроется, потому что бампер сильно вдавлен. Это пиздец, ребята. Это просто... Давайте вот сейчас прям... не могу посмотреть. Короче, у него 30 тысяч пробега. Я ее покупал, было 20. Нахуй, тачка целка, сука. Я просто расшатал машину, сука, стоимостью 15 лямов. Да ну его нахуй. Да и сука. Да и срать нахуй, блядь. Срать, сука, я хотел нахуй. Главное, сука, чтобы, блядь, мою честь, нахуй, мою семью, блядь, никто никогда в жизни, сука, не унижал, нахуй. Падаль ебучая, блядь. Сука, блядь. Так, ладно, все, выдохнули, все, без всяких нахуй, блядь, дрифт, каска. Ладно, так получилось, блядь. Все, едем спокойно, все, выдохнули, блядь, едем спокойно, едем спокойно, едем спокойно. Сейчас хуй узнаю, что может быть, что можно ожидать, когда я сейчас туда приеду. Блядь, Олег, сука, позвоню Олегу. Позвони от Лежа. Нихуя не вижу, что там. Это все, это пизда, ебать, заварил кашу, на. Я испугался, вдруг это его дочка, блядь, тогда вообще пизда, нахуй. Я сам бы себя убил, наверное. Алло, брат! Алло, ты где? Ты там же? Я скоро его изба. Да ну нахуй. Да, все, давай, братан, я не могу говорить. Блядь, подожди, стоп, а у тебя машина стоит, вот она нахуй, на габаритах. Стоит заведенная там. Да ну, я понял, блядь, что делать? Там мне никого нету, что делать? Просто переставь ее хотя бы на обочину и Ключи в ней? ключи в ней. Понял, на. Все, давай. Сука, ебучий, на. Честно. Так, а как там у Олега-то, блядь, ёбаный в рот. За угол, блядь, какой тут угол за угол. Не знаю, я сейчас ее просто здесь поставлю в аккурате. Так. Нихуя пидор. Нихуя их не жалко, нахуй. Свет. Нихуяшеньки мне их не жалко, нахуй. Все. Да раз и черти ебаные. Что там нахуй? Где там пацаны, блядь? Олега ключи, Олег убьет. Ой, блядь. Что за хуйня? Что, блядь, происходит? Нормально все, на. Ты посмотри на мое лицо, блядь, Я братан. вижу, нахуй, ёб... Ну. Блядь, это вот эти чебучели, Я охуел вообще, что надо. Давай делаем так, на. Она чё, блядь? Чё по резине, блядь? Чё потом пасем, нахуй? Слышь, если она на ходу, блядь, забираем ее, нахуй. Забираем ее, нахуй. Да. А шо он нахуй, этот ёбарь, ёбаный? Давай, машине пизда. Все, блядь, тачка ебать за пятнашку, нахуй, уже не за пятнашку. Потому что я открываю дверь, нахуй, тут везде зазоры, хуйзоры, нахуй, не до этого. Попробуем хотя бы капот. Капот не закрывается? Нет, он отстрелился. Похуй. Иди, садись сюда. А что ты сделал? Ты его... Садись, все расскажу, давай. Едем до базы Олега, нахуй. Блять, а там что? Там же не тупик получается, нет? Можно проехать? Вот, сука, Эмели там щеманулся, видимо. Все, братан, езжай до базы Олега, нахуй. Мы едем, Саня у меня на подхвате, блядь. Олега в больницу забрали, нахуй. Что с Олегом? Потом тоже расскажу. Давай, езжай, братан, все. На телефоне за меня, Сань. За мной езжай, будь на стволе, блядь. Пизда, нахуй. Че, сука, творится, нахуй? Че, сука, творится, блядь? Ебать, нахуй. Как она? Сука, она вот так вот, блядь. Он по-другому думал, блядь. Так. Отлично. Уёбаем, нахуй. Уезжаем, нахуй. Хуй вообще едет, нет? Она не едет, нихуя, блядь. Ебать. Она нихуя не едет, блядь. Да, ну что-то, сука, шлифует, блядь, дурочка. Ой, ебать. Да она нихуя не пострадала, блядь, она ровно, вон едет, нахуй. Пошли они нахуй, блядь. Алло, братан, ты чё там?
Как глаза? Как глаза? Нахуй, а? Как глаза, на? Че вообще, как у тебя? Тебя избили? Ни в чем в жизни, нахуй, хуже не испытывал. Тебя, сука, походу так же, как меня отпинали черти, нахуй, ебучие. Ну, блядь, это главное, что, сука, ты живой. Не, мне по челюсти вообще, блядь, в конце уебало, но я уже, Да? нахуй, честно, я уже из-за перцухи нихуя не чувствовал, сука, уже в конце. Блядь, извини, что, блядь, по делам говорю, но знай, братуха, что я догнал этих чертей, ну как этих чертей, сука, я увидел эту БМВ, и я подумал, что в ней сидят они. А по факту сидела баба, блядь, девушка, девочка, не знаю, как еще девушка сидела, короче, я напугался, нахуй, у меня не было слов, я подумал, то, что вообще это может быть чья-то дочка или еще что-то. Ну, короче, как оказалось, эту девчонку, блядь, этот хуй берет на делюги, оказывается, нахуй, он держит ее и насильно при себе. Просто, блядь, молюсь Бога, нахуй, что сейчас, блядь, в центре города никакой, сука, перестрелки не произошло. Я еще раз говорю, забери мою тачку и жене позвони. А то позвони сам, братан, она меня убьет. Пожалуйста, позвони сам, умоляю. Позвони сам, скажи, что так и так. Давай, ты же не будешь в больничке, блядь, давай мы тебя заберем сейчас. Давай мы тебя заберем, подъедем. Скинь где-то, мы на крузаке будем. Мы сейчас поставим, я что еще звоню, мы сейчас поставим тачки, блядь, если доедем, все нормально будет. Поставим у тебя на базе, они будут стоять на базе, и едем к тебе за больничку, окей? Давай, я сейчас узнаю. Все, давай, меня зовут на процедуру, давай. Давай, брат, давай. Бля, все, заебись, нахуй, заебись, сука. Че тут вообще нахуй? По салону, бля, не по салону. Сумка, да, девочка, забыла сумку. Надо ей тоже будет сегодня позвонить. Божечки, как она переживает. Обычный день у меня проходит около майка. Говори, какой я гадкий, далеко не лаки. Сука, не я этого не начал, не я нахуй. Не я, блядь. Сука. Иди на закид, я считаю украшением. Потом придет время, будут стирать по линии. Проживая лайф бесконечными извинениями. Они кричат от... Есть моя Олега на базе. У Олега на базе самая. Закипело, что ли? И ключи здесь, ебать, на базу, нахуй. Что тут, блядь, опер, сука, понятно. Уходим, блядь. М-ку здесь, братан, все оставляем, М-ку здесь бросаем, здесь где-нибудь паркуй ее. Жопой, не жопой, вот прям, вот давай к ней, давай сюда. Давай назад, давай прям сюда. Шлюп, ебаная, нахуй. Ой, блядь, все, пары вспотели сразу. Давай. Ой, еще, чуть-чуть. Еще. О, нормально, вообще класс. Вот так нормально. Все, погнали, брат, вылезешь? Смотри, ключ от нее же, нахуй. Чики, блядь, закрывай М-ку, быстрее. О, смотри, она не показывает даже закрытие. Ей пизда. Вот, смотри, нажимаем. Все, не работает аварийка, блин. Блок, хуёк, нахуй. Блоки, хуёки. Так, давай, чё, я сяду назад. Садитесь вперед. Вот он наш лучший красавчик. Наш герой, наш победитель, брат. Блядь, да выруби ты нахуй эту камеру, ебаный. Да в смысле нахуй выруби, братан, ты чё, я тебя не узнаю, нахуй. Блядь, братан, это все, что у нас есть, блядь, мы сейчас будем их гасить, сука. это хуйня, вырубай. Поехали. Ладно, давай свет выключу. Ну что, как ты, брат? Просто я тебе хочу новость хорошую сказать. Тебе, они где-то что-то сильно повредили, не? Да у меня нахуй все болит. И глаза. Брат, просто извини меня в первую очередь. Прости меня за Да то, что, блядь, вот эта вся хуйня каша заварилась. Я виноват Просто в любом этот случае. пидорас, нахуй, сука, на этой, блядь, эмельке, ебать. Один сначала вышел, а потом все остальные, нахуй. Главное, что мы живы. Блядь, нужно быть готовым, сука, ко всему, нахуй. Да мы засудим их, нахуй, братан. Засудим, блядь, пускай отсидят, подумают, выйдут, блядь. Да мне даже И все, нахуй. И все. А мы будем к этому моменту первыми здесь, сука, первыми, блядь.
Потому что так как они меня унизили при моей жене, блядь, при моей Машке. Ладно, он братана запинали, блядь, и, ну, сука, никого рядом не оказалось. А я при Машке был, при девушке, понимаешь, это пиздец. Да. Он мне еще перцухой въебал. Не, сука, пиздаем нахуй. Я отвечаю, все. Блин, давай Антоха доедет, ну в натуре, ну чё Да ты? ебать, а чё на механике, что ли, братан? Не, у меня тоже, у тебя кадык не болит? Нет, мне болят. Просто, он, сука, они мне кадык повредили. Мне здесь... Бока болят, ладно, все. Глотать не больно? Нет. Давай, братиш, все, вечером увидимся. Или давай, если хочешь, я могу завтра утром подъехать. Будь женой тогда сегодня вечер. Давай, братец. Блять, Прости меня еще раз, брат. Нормально, все четко? Все, да, это левый тип. Есть тут движение. О, все, этот свалил. Да, сам поехал. Да, ну просто лучшие братья. Красавчики, лучшие. Позвонил я девчонке, приехали, мы неважно по какому адресу, я вообще и близко пока его не хочу показывать. Даже, наверное, эти кадры вставлять не буду. Он там стоит, Антоха дежурит. По идее, она должна выйти, Антоха должен ей вернуть сумочку. Просто, блядь, если, например, сейчас, не дай бог, какая-нибудь подстава может быть, да, Сань? Мы делаем вот так вот. Оп. Я не стал даже долго разговаривать. Ну и правильно сделал. Красавчик. Ну что, братан, ничего лишнего она не спрашивала, не это самое? Нет. Ну все, красава, едем домой. Красава, отлично. Она, если что, позвонит, да? да, я оставил. Блять, фух, ну значит ей можно верить. Ей можно верить, почему? Потому что если бы сейчас нахуй она бы позвонила бы им, они по-любому уже сейчас в курсе. Они, конечно, были бы здесь, да. Видишь, я сам ей, когда такси вызывал, ей сказал, нужен адрес, который они не знают вообще. То есть подружки, чей угодно. Так, ладно, все, камеру тушу, чтобы никто ничего не узнал. Какую-никакую охрану выставили на доме. Пацанов развез. И вот сейчас еду и думаю, что насколько же теперь придется сильно палить эту машину. Эту черную BMW. Не палить, точнее. Делать все, чтобы она не спалилась. А пока едем, сделаю маленькое и коротенькое объявление. Играйте, не играйте, неважно. Сейчас слушаем внимательно. У Мосбета сейчас реально горячие условия, так что надо брать, пока дают. Главное, у них международная лицензия. Если коротко, то вот что предлагают парни. Бонус на первый депозит 25 тысяч по промокоду Паша 3 шестерки. Для подписчиков моего канала. Бездепозитный бонус. 30 фриспинов сразу после регистрации. Бонус за каждый депозит вплоть до 445 фриспинов. У них уникальные слоты и даже проверенные ставки на спор. Заходите и попробуйте. Пополнять можно картой, криптой, в общем, как удобно. Вывод средств моментальный. Выводите деньги сразу, как выиграли. Кстати, ребят, с менеджерами у меня прямой контакт. У ребят отличный закрытый телеграм-канал, где ежедневно происходит розыгрыш денег. Подписывайся и получай подарки каждый день. Так что, ребят, срочно переходим по ссылке и регистрируемся. Ссылка, кстати, в закрепе. Главное, не забываем про мой промокод Паша 3 шестерки и гребем ништяки по максимуму. Вас снимает скрытая камера. Не одно, так другое. Что, Полина звонила, в истерике вся, там Олег забухал. Да я слышал, ты по телефону говорила, да. Я к нему и так вечером собирался заехать. Ему нельзя пить, знаешь почему? Во-первых, потому что он уже закрылся. А во-вторых, если он начнет пить дальше, то у него вызовет это мощную реакцию. Я не знаю, просто Полина знает, не знает. Так, у тебя есть ключ закрыть ворота? А? Что так машину поставила? Неудобно. Ты, если что, ты загоняй, потому что нельзя так оставлять. Сигнализация, луч идет, и он постоянно, получается, прерывает. А что, у тебя камера на голове опять? Продолжается день. Идет день дальше. Хоть один день без камеры, но это я уже просто не могу. Маш, ты просто понять не можешь. Это алиби не только для благополучия нашей семьи, но и еще и для средства взаимодействия с самым главным. А самое главное, это те люди, которые за меня горой. Короче, что делать теперь? Ну, приедем мы к Полине, и что дальше? Ну, и я
не знаю, что мне, прийти у Олега, бутылку добрать? Я ему сейчас позвоню, но он мне трубку не возьмет 100%. Просто сколько вот они, после свадьбы сколько прошло? Недели 3 где-то? Да, конечно, что месяц нет. Блин. Мне Полина пишет, что он вообще посуду хочет разбить. Ну, начинается бытовуха опять. С Олегом шутки плохи, на самом деле. Если его обидеть, то это может, на самом деле, очень плохо кончиться. Особенно, когда Олежа нетрезвый, это ой, все, бегите все, даже я. Вот он сбрасывает. Ну, дает нахуй. Не, ну я не верю, если честно, что он просто взял так, без причины. Может быть, они поругались, не дай бог. С Полиной, получается. Но машина вон стоит, вижу. Какой там у него этаж, я уже забыл. Второй? Пойдем. Поддержим нашего лучшего друга. А, да, это, по-моему, он буянит. Есть такой, да? А и как Полина отнесется? То, что мне камера, ничего страшного? Ты ее больше знаешь? Ну, давай. Что он здесь делает? И к Олегу пришел. Ты посмотри, что ты с ним сделал. Это не я сделал, Полин. Честно, это не я. Это из-за меня, да, я каюсь. Но я наоборот, я пришел. Я пришел его поддержать. Братан, тебе нельзя пить. Тихо. Братан, ты чего? Тебе нельзя пить. Блядь. Че, смешно? Смешно? Тихо. Маша, пожалуйста, можешь как-то посодействовать? Да. Все в осколках. Вот так весь вечер. Мне, братан, не смешно. Просто если я чуть-чуть улыбнулся на твою реакцию, которая тебе теперь все лицо покраснело из-за этого, ну, ты не обессудь, брат. Братуха, пойми правильно, что я сам после вчерашнего дня не знаю, как правильно поступить. Ты видел, как сегодня произошло? Я вшатал тачку на холодной голове и думал, то, что там сидят они, а по итогу чуть не замогилил девчонку. Да похуй вообще. Мне вообще... Братан, все, это тебе нельзя. Мне нельзя, тебе говорю. У меня есть одна информация, смотри, рассказываю. Туда-сюда. Сейчас я разобью это. Нам нельзя сейчас сбавлять обороты, понимаешь? Нам нельзя быть слабаками. Мы, наоборот, должны как-то держаться. Мы сегодня должны были собирать общую планерку со всеми пацанами. Мне тоже больно говорить, братан, через горло. Блин, ничего не вижу. Мне тоже больно говорить, братан. Ну смотри, если мы... Хорошо, не сегодня, но завтра соберемся все вместе, придумаем, что по итогу будем делать с этими, тем более у нас машина, у тебя на базе стоит их машина и моя машина. Ты говорил уже, слышь, нихера тебя там разнесу тоже. Завтра разъебу их машину. Но это слабость все равно, братан. Если мы машину разъебем, они не пострадают. Вот в чем прикол. У меня предложение, смотри, давай позвоним одному человеку прямо сейчас, который, что я греха таю. Ты в курсе, что кое-кто прилетел? Он приехал на автобусе и в итоге сейчас летит с Москвы сюда. По срочным нашим делам. Не в курсе? Завтра мы его едем встречать с аэропорта. Погнали, правда, а то сейчас время уже. Просто тоже, в чем прикол, если делаешь подобного рода процедуры, то лицензия на оружие обязывает тебя хранить оружейный ящик дома. Но это еще полмомента. Ладно, нормально, особо сильно себе внимание не привлекаем. По-быстрому зашли, по-быстрому вышли. Давайте сначала я первый сделаем дело. Да, неважно, вот здесь.